Ребята, у нас шквал. Ребята, смотрите, что делаете? Ребята, вы смотрите, что делается. У нас мощнейший шквал. Вот это что делается, ребята? Ребята, ураган начинается. Я не знаю, что происходит. Ребята, это пипец. Ребята, я ничего не вижу, что делается. Офигеть, ребята. Это пипец. Это пипец. Вот это шквал. Охренеть. Ребят, ничего не вижу. Это просто шквал. Пипец. Короче, ребята, досмотрите до конца позже. Это пипец какой-то. Это пипец какой-то. Смотрите, какой шквал. Все, ребят, это походу надолго. Сейчас снега насыпет. Ого. Какие порывы. Смотрите, ребят, какой шквал. Ребята, что происходит? Офигеть. Офигеть. Ох, мне, ребят, сейчас закрыть придется. Вот это что творится. Ого! О! Вот это всыпало, ребята. Я не знаю, когда он теперь кончится. Но, скорее всего, вообще никогда. Ребят, начинается школа, но сейчас придется закрывать балкон, и, видимо, можно уже заканчивать. Это, походу, ребята, очень надолго. Ладно, ребята, сейчас буду заканчивать. Смотрите, как усилился. Это ужас. Я ничего не вижу. Ладно, ребят, давайте на это все. Всем пока-пока.